что у нас нет работы, по HVAC уж точно, допустим, если appliances сейчас там на 3-4 дня расписаны, ну как и должно быть, а HVAC еле-еле мы там забиваем. А давай тогда стратегически, вот мне интересно, и как маркетологу, как бизнес-девелопмент менеджеру подумать, порассуждать. Вот есть пиковые сезоны, когда лидогенерация работает, и можно набить работой на HVAC. Дальше машины все равно по HVAC стоят, вот которые ты говоришь, на контрактах работают. То есть у них работа есть круглогодично. Они так, может быть, не чувствуют сезон? Нет. Или у них тоже спад Я идет? разговаривал с людьми, кто работал на подобных работах, они говорят, что вот у нас там и зиму нет работы. Точно так же, да? Точно То есть хоть и контракт есть, но точно заказы так не же, прилетают. поэтому наша диверсификация где-то помогает.